Давайте не обосремся, пацаны. Это будет красивая победа.
Что тебе нужно? Сила и честь. Сак-сак. Закономерно. Итак, развязка близится. Возможно, кровь и кровь. Заклинание еще не готово. Развивается. Посмотрим. Дела. Еще не готово. Я
А, нет, спасибо.
Давайте не обосремся, пацаны. Это будет красивая победа. А у меня пизда, я залагал. У меня не, вообще картинка остановилась, все. Я не могу. Не хот... Ну не знаю, сейчас посмотрим.
Сейчас я на око зайду. Что привело тебя сюда?
чета героям Альянса Тириона. Я видел и более достойных соперников в багровом круге. Ты напрасно тратишь наше время, паладин. Из самых глубоких и темных пещер грозовой гряды был призван Кормак, пронзающий Биви. Бой, герой! 5, 4, 3, 2, 1. Кризал Док Аран. Кто вас так и подобрал? Ты? Кто вас так и подобрал? А чё Космо? Или у Космо излёва? Ну тебе же на второй спек. Дай мейн. А, ему руки надо? Они не бились, чудовища Нордскола оказались сильнее. Почтим память павших героев. Можно ебать, это, блядь, молчание. Игра, это просто пошли не нахуй. Thank you.
Добро пожаловать, герои! Вы услышали призыв Серебряного Авангарда и без колебаний откликнулись на него. В этом Колизее вам предстоит сразиться с опаснейшими противниками. Те из вас, кто смогут пережить испытания, войдут в ряды Серебряного Авангарда, который направится в цитадель Ледяной Короны. Твои чудовища не чета героям Альянса, Тирион. Я видел и более достойных соперников в Багровом круге. Ты напрасно тратишь наше время, паладин. Из самых глубоких и темных пещер грозовой гряды был призван Гормак, бросающий Биви. Бой, герои! 5, 4, 3, 2, 1. Кризал Док Ара. Четыре, три, два, один. Кризал Док Ара. Thank you.
Вильфред не попамс, призовет вашего нового противника. Готовьтесь к бою! Уничтожены! Я погубит твоя самоуверенность! Кризал должен оказаться! Это будет красивая победа! Повелитель пылающего легиона! Честь Альянса. Они пытались нас оклеветать. Я требую справедливости. Тирион, позволь моим чемпионам сражаться вместо твоих рыцарей. Мы бросаем вызов Орде. Хорошо, да будет так. Сражайтесь с честью. Сражайтесь во славу Альянса, герои, во имя вашего короля.
лишь пробой того, что ждет нас в будущем. Сарду! Давайте не обосремся, пацаны. Это будет красивая победа.